Всем привет, с вами Пиксел, мы продолжаем играть в группу под названием Суба, и сегодня, ребятки, да, начнем, так сказать, обозревать Ромео с самого первого уровня, без ничего, без всяких штук. Сейчас пойдем в соло-бои и будем смотреть, что же это за жаб такой в реальности. Хотя, конечно, на первом уровне будет сложно его оценить по достоинству, поэтому придется немножко времени на это потратить, пока он прокачается, пока все дела, но со временем это все оценим, конечно же. Ну и погнали, конечно же, в бой. Хотя можно, наверное, почитать, что там разрабы по нему писали, потому что я когда на тестовой версии был, там не было написано перевода, да, ну, как вы видели тогда в видео. Заносит урон ближайшим соперникам и меняется, и применяется к оружию союзников. Это вот по поводу пассивки, по поводу активки. Может, он массовый язык, если прирезать к объекту или сопернику, цель будет оглушена, и, видите, цель, да, то есть не все противники, хотя это, конечно, потестить было бы интересно. Ну и вроде бы больше ничего тут особо нету, поэтому берем этого прекрасного. А нет, давайте сейчас атрибутов накинем, сделаем его чуть-чуть сильнее. У нас же, как говорится, уже первый уровень есть, да? А значит, мы можем сделать целые 3 улучшения. Ля, какие улучшения? 17 монет по скидочке. Жестко, жестко. Сейчас мы прокачаем Ромео. Да, надеюсь, это, конечно, им поможет понагибать. Вот 56 урона с дробовичка, я думаю, это будет жестко. Ну и погнали в боец смотреть этого монстра. Также, ребятки, хотел бы сказать, что у нас там как бы была создана группа в Дискорде, в которую входит сейчас 5 кланов. То есть это большое сообщество, оно будет расширяться дальше. Поэтому, как говорится, кто хочет найти себе хороший клан, или кто хочет поиграть с хорошими игроками, ну, в общем, найти себе компанию в Зубе, присоединяйтесь. Такие вот дела. Ну, а мы сейчас будем разваливать, надеюсь, за Ромео. Я, правда, еще, как видите, чисто ядом убил бота. Конечно, получил в ответ не хило так урончика. Ну, кстати, заметьте на эти дальности, а. Так, залутаем сначала дробовик, наверное. Похилимся. Теперь мы... А, смотрите, его яд. Вот это сильный яд, офигеть. В начале боя это прям решает. Причем, заметьте, эти, ну, дальность лука такая себе, даже серебряный. Ну, у копья, смотрите, какая дальность на стандарте. Неплохая, да? Ну и дробовичок. Ну, дробовичок, да, слабенький по дальности. Ну и дабл дробовик, это мощь. Особенно, когда у тебя есть стан, яд. Ну, блин, как-то, когда я его тестил, он был не таким сильным. Мне кажется, он сейчас сильнее, чем раньше. Наверное, опять подкрутили, как спей. Возможно, это не точно. Опять же, активный навык, который, ну... Жалко, вот у него мало урона, был бы урон как у Хука Караба, было бы вообще кайф. Кстати, давайте проверим, он бочку разобьет. Да, разбил. Ну, ладненько, ладненько. Кстати, я в прошлый раз так и не затестил. Сможем ли мы перетянуться вот отсюда к фонтанчику? Достанет, не? Оу, достает. Нужно будет использовать, правда, как вы видите, тут дистанции иногда разные, и как бы 1 миллиметр все, и как бы вы уже не сможете достать до противника. Ну да ладно. Да. Да, именно так, ребят. Красиво умираем. Ну что я могу сказать? Тут ничего неожиданного, баг сыграл красиво. В принципе, все как надо. Ну, а я не мог предсказать, что там сидит баг. Как бы тут ничего такого прям жесткого нету, сверхъестественно. Поэтому мы отправляемся в следующий бой. Хотя, может быть, командный стоит зайти, поиграть там. Но мне как-то командный не очень нравится. В плане, ну, в плане того, что сейчас на низком рейтинге, там смысла нет играть, как бы. Ну, вся команда будет стоять такая полумертвая, знаете, ничего не делать, ну, как бы, кому это интересно? Как по мне, нет. Лучше уж я буду его сейчас тестировать против разных противников. Ну, чё, я тогда Ромео завалил 4-го Брюса, да? Я считаю, это норм для такого прекрасного друга. Ну, смотрите на урон. Дабл дробовик и бота нету. Плюс еще яд помогает бить. Ну, это круто. Это очень круто. Ни у кого такого вроде как урона нету. То есть, вот берем мы кролика скипим, или кого там дабл дробовик, да? Бахаем так красивенько, и там такого нету, кажись. Именно, ну, по урону я имею в виду. Но по хпшке, как видите, немножко баг шотает. Чуть-чуть, да, капельку всего. Так, у нас еще ботик, вот. Притянемся к нему. Ну, смотрите, сколько яд наносит урончик. Не то чтобы много, да, но этого достаточно, чтобы хорошенько так подразвалить и внести немножко движа в противника, который запаникует, наверное. Ну, это, опять же, низкий уровень, да, запаникует, а вот какой-нибудь топчик на 16 уровне, на 18 такой скажет, ха, чё, какой яд. Игнорируем, да, и все такое. Но, что есть, то есть. Давайте все-таки поохотимся на каких-нибудь прекрасных друзей. Друзей. Джейд побахаем сейчас, притянемся. Меткость моя, как всегда. Кстати, заметьте, Джейд умерла от яда, я даже не напрягся. Как вам, а? Она просто отошла, и ее яд добил. Я же говорю, вторая змея.
Я что-то думал, правда, здесь яд будет работать немножко не так, то есть он как бы бахнул, ну, пока действует, радиус будет работать, но разрабы решили сделать его немножко продолжительным, и поэтому, да, иногда наши противники будут нехило так получать. Опять же, надо не забывать на этом прекрасном друге использовать активный навык метка, потому что, ну, без меткости вы как бы не сможете хорошенько дамажить, ну и качественно играть тоже нужно уметь. Итак, противники, как всегда, где-то ходят непонятно где. Ну, теперь меня баг, я думаю, точно так не убьет, потому что в кусты так не собираюсь больше заходить. Как говорится, ошибка есть, выводы сделаны. Конечно, в кусты все равно буду так заходить иногда, потому что, ну, как в них по-другому зайти. Конечно, можно плюнуть заранее, да? А вдруг притянуть, все дела. Кстати, заметьте, если вот бочка стоит на краю, то можно вот так вот притянуться и вас оставить за краем. Это нужно учитывать. А вот если вот так вот стоит бочка, а ну-ка. Да, притягивает, отличненько. Ну, это важные моменты, потому что нужно понимать, как персонаж будет двигаться, как он будет играть, как будут за него играть другие персонажи, да? Другие игроки, точнее, персонажи, понятно. Где все противники? Что за бои странные? О, меткость, заметьте моя, какая хорошая. Очень хорошая меткость. Ну, кстати, я не так уж и долго работает, хотя нет, долго работает. Ну, кстати, можно еще использовать как увороты этого персонажа, то есть вы берете, к примеру, против какого-нибудь бака. Бак на вас хочет разогнаться, да? А вы опа притянулись к чему-то и все. И бак минус. Хотя можно бака застанете, это тоже будет хорошим вариантом. По идее. Так, смотрите, на них все сейчас яд будет. Он будет страдать, бедняжка наш. О, видали, яд его добил, красиво. Так вот, это еще не против бака можно реализовать. Можно реализовать, к примеру, против Брюса, против Джейд, против Орла очень жестко можно реализовать. Ну-ка, к примеру, Орел летит такой, вы такие, опа. И все. И нет у вас, да? Так, там у нас жираф. Ты что такой дерзкий, жираф? Да, какой дерзкий. Ну, кстати, заметьте, вроде как не очень точно. То есть он меня без выстрела добил, да? Ну, вы видели. Надеюсь, там выстрел хотя бы какой-нибудь был. Но мне кажется почему-то, что там ничего не было. Да, я, конечно, не использовал аптечки, тянул до последнего. Это мои нюансы, которые там... Привычка с зубом вампира бинта играть так, но... Вы сами все видите. Очень странно то, что я только что умер. Как бы вроде бы жираф меня ничем не успевал бахать, потому что он бахнул с лука, потом бахнул копьем или наоборот. И вот сейчас вот я даже анимации не увидел выстрела и как-то взял и умер. Странно, странно. Если давайте попробуем, наверное, все-таки один командный бой сыграть. Ради интереса, будете давать вот командную такую, знаете... В общем, будете давать командный яд так много преимущества в бою против противников или нет? Вот интересный этот момент. Капец, кролик Скипи такой одаренный. Ну ладно, бывает. Опять же, с самого начала у вас уже преимущество, то есть любой удар это уже плюс яд к вашей команде. Да? То есть бонус как бы хорош, потому что у змеи, как вы знаете, яд одиночный. То есть, ну, у нее там такой радиус, конечно, что и как бы до одного места одиночность, да? Но по сути, вот представьте себе, сколько яда можно накидывать по противнику. Вот, притык залетел просто сюда. Смотрите, яд-то идет, яд идет по всем. Вот опять же, яд пошел. Нет, не пошел. А почему? Может быть... Короче, как-то странно. Может, не настроили еще? Не знаю. Ну, по идее, там должен был быть яд. Как, по крайней мере, от того, что я был рядом. Ну, там вроде радиус доставал, не? Надо, кстати, еще проверить работу этого яда. Возможно, он только работает за счет того, что вы вблизи к противнику. То есть от ваших выстрелов яда не будет, а вот от того, что вы будете вблизи к противнику, яд будет. Так, ну пока что ставим-ка здесь капканчики на всякий случай. В общем, непонятно немножко, как действует яд сейчас. Ну, наверное, скорее всего, будет действовать он как раз, как я и говорил только что. То есть, когда вы прыгаете на противника, и когда он попадает в радиус вашего действия, только тогда у вас, получается, работает яд. Только в этот момент. Кстати, заметьте, легендарный лук без дальности, если что. Неплохо так, да? То есть, ну, очень удобно стрелять на автоатаке, чисто без каких-либо напрягов. Мне нравится. Нравится. Жабка. Я же говорю, будет имбой. По-любому. Кстати, игроки себя очень странно ведут. Такое ощущение, что боты. Боты. На самом деле нет, они ведут себя немножко по-другому. Но
Блин, этот легендарный лук. Давайте глянем перезарядочку. Ну, 5 секунд, да. 5 секунд перезарядки без КДш, ну, без бонусов. Это, конечно, да. Но будет, наверное, секунды 3, я думаю, перезарядочка. Кстати, после боя я постараюсь вам показать перезарядку лука на первом уровне. Ну, глянем легендарный, как бы тоже, да, чтобы понять, какая минималка вообще будет, возможно, у этого персонажа. Потому что лук достаточно часто используемый предмет будет на этом персонаже, ну, помимо дробовика, да. И будет интересно узнать, как же можно часто будет бахать этим прекрасным луком. Особенно, если вам выпадает легендарный. Стоит ли его вообще брать, у кого-то там отжимать. Ну, в плане, есть же у нас в игре много игроков, которые могут использовать тоже легендарный лук, да. Ну, персонажи имею в виду. И поэтому, возможно, кому-то будет нужнее, чем прекрасные жабки. А-ля гух. Так, а вот и боты, да. Это уже боты 100 пудов, судя по тому, что я вижу. Так, ну, хукаем. Тут красивенько притягиваемся. Если бы я еще на кнопки нажимал красиво. Ну, вроде как понажимал, вроде как получилось затащить. Давайте глянем сейчас КДшку лука быстренько. Сбегаем. Чтобы оценить прекрасную мощь жаба. Прекрасную, да. Ну и на этом будем уже заканчивать. Потому что тестировать жаба, конечно, хочется. Посмотреть на него, поиграть побольше, но... Нужно хотя бы немножко апнуть уровень, потому что сейчас вообще ничего не понятно на этом низком уровне, низком рейтинге и все такое. Ну-ка, где наш лук? Вот он, наш лук. И вот его характеристики. 3 секунды? Серьезно? То есть у ТАП перезарядка огромная. На 5 секунд было 3 секунды всего? Но, видимо, я как-то по-другому считаю секунды. Наверное. Но 3 секунды с легендарным, 3.45 золотым. Если сюда закинуть фулл атрибуты, вы представляете, какие тут скоростя будут, да? Потому что, ну, перезарядка где-то 30% будет, если не 50%, да? Я думаю, все-таки 30% будет перезарядки максимум. Ну, плюс-минус максимум, да? То есть, это скостить неплохо. То есть, будет 2.7. Нет, какие 2.7? Больше? Или 2.7? Не-не-не, будет 2.2 где-то перезарядка. Да, будет 2.2 перезарядка, примерно даже 2.3. Около того. Кстати, у легендарного лука. То есть это очень мощно будет в замесах. Ну, опять же, дробовик тоже там получит перезарядку. Правда, тут у нас, как видите, не показывает. Ну, может, показывает просто из-за того, что у нас больше боеприпасов написано. Там не показывает значок, как бы он залазит за другую панельку. И, наверное, так. В общем, я не знаю, почему разрабы так делают. Странное. Такие вот дела, ребятки. Такой вот жаб, лягух, Ромео, скользкий убийца, как его назвали разрабы. И вот дела. Это все. Если видео вам понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь, ставьте свои комментарии. Не болейте, не скучайте. Подписывайтесь там на группу Дискорда. Ищите себе там хороших игроков, друзей в команду и играйте вместе. Ну и поднимайте рейк, потому что это очень важно. В общем, не болейте, не скучайте. Всем пока-пока.